Ну и сейчас об одной из самых благородных отраслей, о ювелирной промышленности. Интересно, что Украина не ведет промышленной добычи золота и серебра. Здесь никогда не добывали никаких драгоценных камней. Тем не менее, именно у нас в Киеве и в Виннице были построены крупнейшие заводы по огранке алмазов. Причем мощность этих предприятий составляет 15% от мировых. С развалом Советского Союза отечественные ювелиры и огранщики получили определенную свободу, но со свободой к ним пришли проблемы, которые надо было решать самостоятельно. Сегодня перед украинским рынком драгоценных металлов и камней, а следовательно и перед ювелирной промышленностью, стоит вопрос интеграции в мировой рынок. Мы уже давно все золото покупаем на Западе, в Германии и Англии. Это дешевле, чем в России. Учитывая тот факт, что на мировом рынке идет борьба между Европой и Азией за право быть центром торговли золотом и изделиями из него, Европа ведет процесс либерализации рынка драгоценных металлов. 1 сечня 2000 года введена директива Европейского Союза про Розкасування ПДВ на інвестиції в золото, значно зменшений податковий, значно зменшений податковий тягар на вироби з золота. На сегодня стоимость грамма золота в изделии составляет в Азии 7-8 долларов, в Европе 10-11, в Украине 19. В результате наш рынок наполовину завален импортными изделиями, основная часть которых идет контрабандным путем. А скоро уровень контрабанды и импорта может оказаться гораздо выше. Украина пытается вступить во всемирную торговую организацию. Уже подписано соглашение по тарифам и торговле, согласно которому в течение пяти лет мы обязаны максимально сократить всяческие таможенные пошлины. Сегодня при имп импорте золота взимается 50% ввозной пошлины. А уже со следующего года ее размер сократится. Украинская сторона направила в ВТО свои предложения. На два года сохранить еще 20% ввозной пошлины и последующие три года по 10 процентов. Что дальше эта международная организация торговли от нас захочет, я еще не знаю. Не лучше ситуации с драгоценными камнями. Все камни к нам завозятся из Азии или из Европы. Годовой оборот драг камней составляет 20 миллионов долларов. Проще всего с алмазами. Оба украинских завода «Изумруд» и «Кристалл» обрабатывают в основном давальческое сырье израильской корпорации «ЛЛД». И лишь очень малую часть покупают на собственные средства на биржах Антверпена и тель Споживання скажімо, тих же діамантів на Україні вкрай низьке. Немає такої країни в Європі, де б таке низьке було споживання діамантів. Оно и не может быть другим, так как 97% готовых бриллиантов отправляется на экспорт, и лишь 3% остается в Украине. К тому же заводы вынуждены отчислять в бюджет 25% прибыли от проданных бриллиантов. При таком положении вещей, по подсчетам специалистов, через два года в Украине собственных алмазов не будет вообще. Руководство завода ищет варианты совместного сотрудничества с добытчиками алмазов. Это процесс довольно сложный. Сегодня мировой рынок алмазов монополизирован тремя структурами. Африканской Дебирс, российской АЛРОСА и израильской корпорации ЛЛД причем дебирс занимается только добычей алмазов. Алроса Россия, к сожалению, большому сожалению по некоторым политическим мотивам значит, не заключает э, соответствующие межправительственные договора с Украиной о поставке э, алмазного сырья. И даже давальческое сырье с Россией, к сожалению, в последние три года не может поступить ни карату из-за того, что отсутствует нормативный документ, регулирующий пересечение границ этим сырьем. Есть, правда, еще один момент. Хозяин корпорации ЛЛД, крупнейшего давальца алмазов, известный израильский бизнесмен и меценат Леви Леваев, имеет самое прямое отношение к компании Алроса. Зачем же ему отказываться от давальческой схемы? С цветными камнями у нас и вовсе курьез получился. Европейский рынок камней регламентирует около ста наименований, в том числе янтарь, жемчуг и перламутр. Но к драк к камням относятся только алмазы, сапфиры, рубины, александриты и топазы. У нас же в прошлом году был принят закон о госрегулировании операции с драг-металлами и драг-камнями, в котором определен перечень всех камней, куда вошло больше 100 позиций. Теперь все они подлежат строгому декларированию, учету и контролю. Камни копеечные. Мы опять оказались среди умных самыми мудрыми. Внеся в закон вот эти все наименования. Распространять контроль даже на горный хрусталь, который отнесен к дарацинам, вы понимаете, совсем глупо. Вот сегодня вся посуда хрустальная является драгоценным камнем и подлежит спецучетам. Если можно хоть как-то проконтролировать крупные ювелирные предприятия, то проконтролировать массу мелких торговцев полудрагоценными камнями невозможно вообще. Основная масса бижутерии, продающейся на рынках, не имеет никакого отношения к натуральному природному камню. Например, в гемологический центр поступил однажды сервис из оникса, окрашенный солями урана. Я еще не бачу в Украине натурально забарванной бирюзы. В основному це бірюза штучно підфарбована фосфорно кислою міддю і зустрічали ми намисто метисто, яке було спочатку звичайний кварц, а потім він опромінений. Там утворюється довгоживучий живучі алюмінію, і він потім ну це вже рак грудей за дві неділі. Сегодня 80% оборота цветных драг камней находятся в тени. Если вы хотите приобрести стоящий камешек, лучше обратиться к частному ювелиру и через две недели вы его получите. Естественно, это будет контрабанда, но власть сама создала такие условия себе и ювелирам. Ассоциация ювелиров Украины готовит ряд поправок к некоторым законодательным актам о смягчении условий ввоза и снижении некоторых налогов. И, наверное, стоит к ним прислушаться, потому что запретительные меры только вызывают еще большую криминализацию отрасли и Коваль, воскресное обозрение бизнес-студия стб посмотрели и хватит